Всем доброго здравия, всех благ, браты, сестры, единомышленники. С вами я, Виктор, ваш братан. Я думал, дно уже основательно пробито. Да, и пробивать уже нечего, но тут постучались снизу. И я просто охуел. Обращение к душевному пидорью, которая ратует за эту Боню без Клайда. Да, за эту потаскуху с дома 2. Я в ахуе с вас, душевных пидорасов. Да, как вы за нее впряглись и готовы этому соловью-разбойнику ебучку начистить в дуэли. Этот жидовин призывает, блядь, к уничтожению наших соотечественников. Зазывает наше будущее, наших детей, блядь. Хотя своих выродков, блядь, прячет у потенциальных врагов и противников. И вас это нихуя не смущает, что он призывает к убийству людей, блядь, и стиранию городов нахуй с лица земли. Вы чё там, совсем ёбнулись нахуй? Вас потаскуха больше всего интересует. Думаете, она вам на полфёдора, что ли, даст, если вы за нее будете так охуенно мазировать? А, пиздострадальцы ебучие! Вы там совсем ёбнулись, а особенно блогеры, которые эту всю дичь разносят. С другой стороны, да, блять, и хорошо, что разносят, показывают, что дурдом крепчает нахуй, и дно еще основательно не пробито. И еще пробивать и пробивать нахуй. Нет слов, просто нет слов. За потаскуху они впряглись, которая у врагов народа нахуй, блядь. Хуй сосай нахуй за наши бабки, блядь, и наши налоги. Дятлы ебаные. Мы и так этим всем потаскушкам оплатили кучерявую жизнь. А вы еще и за них впрягаетесь. Вы ёбнутые. У меня просто кончился словарный запас. Я не могу найти подходящих слов. Поэтому следующее видео буду проводить урок истории. Да. Обложусь книгами, поставлю так камеру и буду вам зачитывать уроки официальной истории, которые стараются переписать, констатировать факты. Да. Факты. Надо чем-то отвлечься. Всем доброго здравия, всех благ. Берегите себя и своих близких. Всем здравого рассудка, мира в душе, домик в деревне, рай в шалаше. Ой, блядь.